который делан черновым способом. Здесь это стандартный камин, классический стиль кантри. Имеется топка торнадо, отопительная топка. Внутри находится механизм воздушного съема горячего воздуха. Наверху на чердачном помещении находится вентилятор и система воздуховода, которая разводится по дому. Особенностью этого камина заключается в том, что фактически это стандартная базовая комплектация. Здесь есть несколько вариантов регулировки этого камина. На нем нанесена художественная роспись и декоративная штукатурка. И сам камин геометрически отштукатурен, выведен геометрией. Этот камин очень экономен по дровам и в данном случае является как альтернатива отопления в данном доме. Но по факту мы сейчас будем наблюдать, как этот камин будет превращаться в камин, отделанный материалами. Предполагается и здесь использование так называемого гарского камня. Это мелкоячеистый ракушняк геометрической порезки. Отделка вокруг топки это будет клинкерная керамика. Здесь основа кирпич клинкерной керамики, деревянная палочка и две банкеточки тоже сделаны из дерева. То есть по факту, что получится у нас дальше, мы с вами увидим наглядно в течение нескольких дней, когда будет производиться отделка данного камина. Спасибо.